И опять казнит меня бессонница. И опять сквозь годы и сквозь тьму пролетает огненная конница по судьбе, по сердцу моему. Больно в грудь ударили копыта, а потом лишь цоканье копыт. Думала, душа моя убита, а она проклятая горит. Я не люблю распутывать узлы, я их рублю, ведь боль мгновенье длится. Терпение покорные валы не создана быть вашей возницей. Нет, если надо, все перетерплю, но если впереди ток единый, одним ударом цепь перерублю. И в ночь уйду, держать, стараясь спину, без лишних слов, не опуская глаз. Но сколько раз сутулюсь, сколько раз покрывается сердце инеем. Очень холодно в судный час, а у вас глаза, как у инока. Я таких не встречал глаз. Ухожу. Нету сил, лишь издали, все ж крещеное. Помолюсь за таких вот, как вы, за избранных удержать над обрывом Русь. Но боюсь, что и вы бессильны, потому выбираю смерть. Как летит под откос Россия, не могу, не хочу смотреть. Мне уходить из жизни с поля боя, и что в предсмертном повидаю сне, в последний миг склониться. Кем сердце успокоится, тобою, твоею сединою голубою, прищуром глаз, улыбкой родною, я б с радостью покинула земное, постылое прибежище свое, когда бы верила в другое бытие. Во встречу душ лишили этой веры, сожгли, как инквизиторы, дотла. День за окном больной, угрюмый, серый. Московский снег порхает, как зола. И все-таки я верю, что ко мне ты вдруг придешь в предсмертном полусне, что сердце успокоится тобою, твоею сединою голубою, что общим домом станет нам могила, в которой я тебя похоронила.